Ой, отеть твоя мать, профессор, а ну иди как? сюда, выпей с нами, Смотри, спортсмен, разрядник. Конечно. Молодец, откуда сам? Из Дагестана. Ты из Дагестана и живешь в Дагестане? Ну, конечно. Это неправильное решение, пацаны. Почему? Мне кажется, необходимо переселяться в город-герой Москву. Да? Нет, я понимаю, что тебе хорошо, но Москва прозябает, понимаешь? Пора, okay. пора там наводить порядок. Москве? Ну а как иначе? Ты посмотри, вот эти вот э -э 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 разошлись. Русские, Россия для русских, Москва для москвичей. Это же никуда не годится. По-моему, пора переименовать в Москву Бэтма. Ну, не согласны? Согласны, конечно. Ну, я так и думаю. Потому что, ну, доколе, доколе. Вот на каком языке ты учился в школе? На русском. Очень плохо. А надо, чтобы в России, в Москве, в Москве, именно в Москве, учились на чеченском, на языках, Нет, на языках народов. Я стою, язык тоже, тоже изучал. Ты его изучал его как иностранный, сынок. Ты его изучал два раза в неделю или три. Правильно? Правильно. Надо, чтобы в Москве на языке твоего народа преподавали математику. Тогда это будет правильно. О, ну, это не знаю, такое все будет. Это вообще. Ну так я поэтому и говорю, зря ты в Дагестане сидишь. Пора бы перебираться в Москву. И переименовывать ее. В Москва батни ибо нехрен. Вот как, не вот как мы здесь в Белгороде уже республику организовываем. Сейчас открываем школы на украинском языке учебное заведение высшее на украинском. Потому что ну сколько можно нам навязывать этот вот язык э, колонизатора, агрессора и оккупанта? Ну, что ж такое, парни? Где же ваша бравость? Спортсмены-разрядники. Вы окружены. Сопротивление бесполезно. Вас ждет горячий чай, наша радушие. Бов и боныфтики. Це бовтики. А, молодец. Слава малейку. Алейкум ассаламу. Откуда сам? Тут он. Дед как ты? Хорошо, внучара, хорошо. Как ты внучара? Дедушка, как вы. Так я же ответил тебе. Прекрасно. А ты откуда? Что делаете? Да и в военкомате работаю, дедушкой. А ты откуда? Из ты из Москвы? Из Москвы. Да, да, ну столица же России, ну понятное дело. А что, что тебе ты, ты решил оккупировать Москву? Не, я учусь тут. На кого? На юриста. А сам-то ты откуда? Я сам из Казахстана. Ты казах и учишься в России на российского юриста? Да, А с, верно. А с какой целью? В Казахстане же другое законодательство. Ну да, я знаю, но я гражданство хочу получить. А, ты хочешь на фронт? Ты же наш человек. Нет, не Я же вижу русский человек. Ну прямо ну, во всех отношениях же. Не-не-не, Ну а не как? Помню. Я могу тебе даже ускорить процесс получения гражданства. Как? Ну, через фронт. Зачем? Ну, возвращаешься. Возвращ... Так чего потом доучишься, да если доживешь, конечно. Ты умру же там зачем? Ну, ты же хочешь быть русским? А значит должен Нет, быть готовым конечно. отдать за Россиюшку, матушку, понимаешь, свою никчемную жизнь. За царя-батюшку, за отечество. А Казахстан что? Ну что Казахстан? Казахстан ты уже предал. Ты же учишься на российского юриста. Да. Ну, какая тебе разница? Раз предал, два раза предашь. Кто это раз предал? Говорит, ты, ну ты, ты же это же уже делал. Так подтверди, так Нет, сказать, подтверди свою, так сказать, преданность русскому царю и отечеству. Но я умирать не хочу. Никто не хочет. Кто же хочет? Ну зачем мне тогда идти? Ну нашему я царю, нашему царю показали фигу. Умрем все за него, как один. А вы что не пойдете на войну? Я тебе только что сказал, я в военкомате работаю. Как ты думаешь, почему я, взрослый мужик, здоровый, сижу в военкомате? Повоевал уже, часть меня осталась на украинской земле. Теперь часть тебя должна остаться там, если ты хочешь российское гражданство. Не я. А кто Он... же тут? Ты... Значит, русские за тебя, значит, будут жизни свои класть. А ты будешь пользоваться всеми благами э, русского законодательства, да еще и русских в тюрьму сажать. Тебе не кажется, что это несправедливо? Не, ну я же за учебу бабки даю, по факту. Так да кому нужны твои бабки? Тебе за службу бабки дадут куда больше, чем за учебу. Ты сразу три института сможешь закончить только по первой выплате. Нет. Да. Нормальной семье. И за обеспеченной мне это не надо. Что значит обеспечено? Что ты называешь обеспеченной семьей? Сколько месячный доход твоей семьи? И сколько месячных доход твоей мамы в году? В Казахстане. Ну сколько? В долларах? В рублях? Или в рублях? В долларах. На семью. 15 долларов в месяц. пятнадцать долларов в месяц, ты поехал учиться в Москву, а не в Гарвард. Ну, в Гарвард зачем? Скажи, а у тебя в семье идиотизм это приобретенное уже в процессе эволюции э, свойство, Или все-таки э, ты первый? Ну, имея 15 тысяч долларов в месяц на семью, ты едешь учиться в Москву на юриста. Ну да. А не в Принстон, не в Ель. Ну, там Объясни мне это этот смысл вот этого вот этого поступка. В Оксфорд. В Оксфорд? Там вы знаете, там в год надо миллион долларов. Кто это тебе такое сказал? Ты же человек, я вижу, во всех отношениях умный, положительный. Насколько, если вы знаете. Примерно тысяча долларов в месяц. Ну, ты в Москву поехал. Сколько ты платишь за учебу в Москве? В год. В месяц, я сказал. Я ж перед этим я спрашивал. Приобретенное это у тебя качество или врожденное? Как ты вообще, как, как ты вообще учебную программу осваиваешь с такими умственными способностями, способностями мать тебя? А ну-ка расскажи мне быстрее, что такое реституция? Да я на первом курсе же. Хорошо, спрошу, спрошу из программы первого курса. Чем отличается правовая система от системы права? Как, как? Повторите. Правовая система чем отличается от системы права? Не знаю. То есть ты за сало учишься, да? То есть сало в Казахстане не едят, ты все в Москву свез и думаешь прокатит, да? Какой ты не стал? сдашь институты, экзамены. Для получения гражданства Нет. тебе в любом случае придется или сдавать бабки вступать в коррупционные связи, а ты теперь у меня на крючке, никакая коррупция не прокатит. Или, значит, через армию. Армия? Армия. Не, ну я могу, в принципе, знаете, что сделать? Я могу просто в армии отслужить и все. Правильно, отслужил как надо и вернусь. Идет я, солдат я, я... по городу, пуговицы в ряд, понимаешь. Не, отслужить, я готов конкретно. Конечно, Ну а как когда? Знаешь, на что похоже? На Шарикова. На учет встану, а воевать не пойду. Видишь, я лишь на Колчаковских фронтах ранен. Не, ну я не знаю. Ты знаешь, что такое адмирал Колчак? Не. Что, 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 что ты знаешь о законах Хамурапи? Ничего не знаю. О законах, о законах 12 таблиц. Ничего не знаю. Хорошие юристы в Москве. Хорошие. Ты бы у меня даже в военкомате моим заместителем не смог бы работать в силу своей легкой эстетической недоразвитости. Не, но я же пока ты, ты точно за взятки учишься? Много взятки? Взяток раздаешь за семестр? Нет. Немного это сколько? Это по меркам твоей семьи немного или или вообще немного? Вы Что я вообще не даю взятки, я законопослушный гражданин. Ты же только что И сказал. Ты, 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 ты же <с только что ответил на мой закон, что нет, немного. Но это же все равно даешь? Нет. Ну, за учебу я плачу, да. За учебу я плачу, а за оценки. За оценки, нет, ни в коем случае. То есть ты, твоя семья получает 15 тысяч долларов в год? В, ну, в месяц семейный доход. И ты живешь в облезлой комнате с лампочкой в потолке? Тебя твоя семья не любит, наверное. Тебя не любит твоя семья? Мам. Ты бойстрюк? Вам мой дом Ты бойстрюк? Вам мой дом показать или что? Да я вижу уже облезлая лампочка в потолке. Мне этого достаточно. Какая э, лампочка? Алло. Я люстру пока не повесил. Вот у меня гарнитур. Гарнитур генеральши Поповой? Или вы что, завидуете? Я спрашиваю, гарнитур генераль Поповой? Да не как нет. Генераль Поповой недавно я... пропал такой же точно гарнитур. Вы что на меня хотите нацепить? Да я вот и думаю. Значит, закон ты не изучаешь, историю э -э -э законодательства, его э -э развития и э построения ты не знаешь. Каким же ты юрис... А кем ты хочешь быть по окончанию вуза? какой области? Прокур... Прокурор все равно должен хоть немножко что-то знать. Или ты думаешь, тебя будут заносить без знаний, ничего? Ну не знаю, посмотрим. То есть все-таки к коррупции ты склонен, да? Нет. Угу. Ни в коем случае. Какая основная функция прокуратуры? Ну, смотря, ну, поставьте корректный вопрос. В законе о прокуратуре совершенно четко в одной из первых статей прописана функция прокуратуры. Процитируй мне. Ну, я буду... Короче, я буду брать боевых. взятки, да? Я буду брать взятки и отпускать дебилов. Молодец. А ты знаешь, что то, что ты сейчас делаешь, это административное правонарушение. Ты сквернословишь в публичной плоскости. В общественном месте. Не общественная как это не общественная? Это же социальная сеть. Нет. Да. Социальная сеть. Чат рулетка. Это социальная сеть. А ты знаешь, что в соответствии с законодательством э, э, Российской Федерации, с федеральными законами Российской Федерации, с в соответствии с указом президента Российской Федерации от не, не помню уж какого сентября двадцатого года разрешено повестки выручать в социальных сетях. Ты об этом знаешь? Нет. Правда, гражданам России. Но в определенных случаях ты мог бы быть и наемником. ЧВК пойти, например. Наемник? ЧВК, например, пойти. Это насильно? Не Почему? Добровольно. Почему? Конечно, конечно, добровольно. Я же, я же не какой-нибудь взяточник. Я вполне себе честный и добросовестный юрист. Я тоже. Нет. Честный добросовестный юрист, юрист владеет законами, а такой, как ты, только э, деньгами и суммами, которые переносят э, от адвоката к следователю, в твоем случае к прокурору. Не, ладно, короче. Смотрите, ладно, спасибо. у кого -то, ладно, тот дома сидит, телевизор смотрит. Нет, телевизор не смотрю. Ну, потому что нет у тебя телевизора, лампочка в потолке без люстры. Ладно, окей, пусть будет так, хорошо. Так что делать бы? Нет, ну, согласен так, уже? Я вот... Согласен? Она хороша. Я говорю, согласен в армию это идти или нет? Какие условия? Ну, ты же, ты же в Москве живешь. Первая единовременная выплата 2 миллиона рублей. Это первое. Когда ты вот подписываешь контракт, сразу 2 миллиона. А потом ты же, наверное, рядовой... Нет, 2 миллиона это сразу ты получаешь на руки. А потом в месяц, учитывая, что ты рядовой, а еще и юрист, ну 1400 в месяц. Нормально. Как нормально. С человеком, у которого 15 тысяч долларов в месяц заход семьи, тебе 400 тысяч нормально. Что-то ты мне врешь, Батик. Ну. Ты же путаешься в показаниях, прокурор. Нет, ну так и Прокурор ты... Ты, ты что-то... А, у тебя семья 15 человек. Или сколько? 40? Я, я говорю, у меня мама и папа работают. Ну хорошо, по семь с половиной тысяч на человека. И ты согласен найти на 400 тысяч в месяц? Не по семь с половиной. По 10 и 5. Путаешься ты, прокурор, в показаниях. Путаешься. Не выйдет из ну, тебя прокурор. 10... И уголовник из тебя не очень выйдет. Но прокурор точно слабенький. Что-то вы этот... Вы меня провоцируете, мне кажется. Зачем мне тебя провоцировать? Я счастья тебе желаю. Ты же выбрал страну. Ты одну страну предал, другую выбрал. Я тебе счастья желаю, так сказать, в новый, на, на новой родине. Вот ты казахский меня... ты казахский язык знаешь. Я коррупционер. Вы меня обклеветали. Я Все понял. Так... Ты казахский язык знаешь? Ну, знаю. В какой мере? Хорошо знаю. Хорошо знаешь. Как по-казахски будет хлеб? Нам. Нам. Как хлеб с маслом? Май. Как по-казахски будет свобода? Ай, не знаю, ай, не помню, ай, забыл, да? Ну, вот, собственно Часто? говоря, вот, собственно говоря, и все, что я хотел от тебя услышать. Ко мне вопросы есть, прокурор? Почему прокурор? Я пока что учусь. Хорошо. Плохо учащийся прокурор. Ко мне вопросы имеются? Я же пока не прокурор. Ты не будешь прокурором. Вот уголовником можешь. Кем? Кем я могу быть? Уголовником. Почему уголовник? Почему? Че Судьба я... у тебя такая нелегкая. Занесла. Судьба ушел. у тебя нелегкая, потому что занесла тебя нелегкая не в те края. Не в те. А ты с доходом своей семьи мог бы учиться в Оксфорде, а ты видишь как. Лампочку не крутил а даже. Я... Конечно, ты я решишь. Хочу. Ничего ты не решишь. Мозгишки у тебя скудники, чтобы решать. Скудники. Ко мне вопросы есть? Да, есть. Задавай, последний. Что-то вы этот глупенький немного. Это, это не вопрос, это твое ложное утверждение. Ты даже не можешь понять отличие вопроса от э, ложных утверждений. Хреновый прокурор. Вопросы спрашиваю, есть? Не, ну ладно, хорошо. Пусть я буду хреновым, но я же буду прокурором конкретно. Ну. Подслужишь в армии как надо, если вернешься, будешь. Да, да будешь, будешь, будешь. Через день-два, может, недельку всеобщая мобилизация будет объявлена. И куда ж ты денешься? Потому что для продолжения обучения в университете на юриста тебе потребуется получить гражданство Российской Федерации. Без него тебя просто выгонят даже с платного факультета. И все, и получишь ты гражданство, а потом по всеобщей мобилизации поедешь ты ко мне. Ко мне поедешь, а я посмотрю, как ты себя вести будешь. Если ты все-таки будешь хоть немножко учиться, может, пойдешь ко мне не, ладно. в отдел. А если, а если будешь продолжать учиться в таком же духе, ну что ж, назначим тебя, э, ну не знаю, начальником Чукотки, например. Почему Чукотки? Ну а почему бы шею? нет, там тепло, нормально. Будешь начальник Чукотки. Нет. Все, вопросы исчерпаны. Дальше вопросы задавать да. буду я, когда встретимся в следующий а раз. Ты И вот так, вопрос. вот так, вот так вот можешь быть, можешь быть начальником Чукотки, можешь, можешь, судьба твоя такая, Чукотка, давай, прощай.